Всем привет, с вами Ира. Сегодня я вам расскажу поговорим с вами на очень важную тему. Думаю, каждый из вас летает на самолетах или на поезде и вообще летает. Как я, еще когда была в утробе, летала в животике мамы на самолетах. Потом в 6 месяцев, каждый месяц я летала по разным самолетам в разных странах. И то есть я летаю уже 10 лет. И мне 10 лет сейчас. Поэтому я уже по самолетам, но в поезде я была только 3 раза. Сегодня я вам расскажу, что обязательно нужно делать, чтобы чувствовать себя комфортно в самолете или в поезде. И также, что не надо делать, если вы летите на самолете или на поезде. Первое, вы должны шевелиться в самолете. Или хотя бы вращать руками и ногами. Потому что, если вы этого не будете делать, ваше тело будет очень отекать. Не ходите босиком, это очень вредно. Даже если в носках, там все равно не мытый пол. Люди, рил. Конечно же, лучше не пить воду если на ваших глазах не выливают воду из бутылки, то лучше не пить эту воду, если вам сразу приносят стакан, потому что вряд ли откуда ее наливали. Нельзя брать подушки и одеяло оттуда. Почему? Потому что их не моют. Их просто кладут в пакеты и все. Поэтому лучше этого не делать. Также не одевайтесь в облегающую одежду. Вам не будет в этом летать, и ваши вены будут отекать еще сильнее. Это будет очень плохо для вас, для вашего организма. Одевайтесь в удобную широкую одежду, в которую вам будет удобно поспать или отдохнуть. Также берите с собой разные разукрашечки, разные безделушки, чтобы вам было весело. Также постарайтесь в самолете меньше залипать в телефон, потому что это, в самолете это вредно, как я считаю. Еще, когда вы взлетаете, нельзя спать. И когда вы садитесь, нельзя спать. Сейчас объясню почему. Потому что когда вы спите, когда взлетаете, ваши уши на это плохо влияют. И тем временем у них очень болит перепонка, и они немного уменьшают свой звук, и это будет для вас очень плохо. Также, когда он садится. Ходить в туалет там очень важно. Да, это очень важно. Не как вы на прогулке можете не ходить в туалет, а там это очень важно, потому что это потом будут последствия. Даже если вы уже садитесь, лучше быстрее сходить в туалет, чем потом искать туалет. Тем более потом будет куча морока, это будет неудобно. Еще, как я и говорила про одежду, надо одевать удобную одежду. Также надо одевать удобную обувь, чтобы вам было в ней легко и удобно. Также лучше не пить на борту самолета алкоголь. И вообще его не пить, потому что это будет на ваш организм плохо влиять, потому что я смотрела кучу роликов, кучу видео, чтобы для вас это записать, потому что когда вы пьете, ваш организм на это плохо влияет, тем более, когда вы летите, это еще будет очень плохо, потом вас будет тошнить. Как-то мои родители так выпили на борту самолета и больше не пили на борту самолета, потому что им потом было плохо. Также не берите с собой много вещей, потому что сначала вы думаете, да что там, а когда вы их положите под ноги, вы поймете то, что вам совершенно неудобно. Лучше брать маленький портфельчик, видео про это я уже снимала. Также не задевайте других. Я, когда была маленькая, вообще трогала лысого дядьку за голову и его обзывала. Мне теперь так стыдно, поэтому будьте аккуратны. И даже недавно, когда я летала зимой, там малыш ползал и меня просто бесил. Я просто одела наушники и сидела спокойно. Поэтому он же маленький, а маме будет за него стыдно, поэтому не обращайте внимания. Также будьте дружелюбны с персоналом, потому что это для меня важно. Когда я летала когда я летала, с плохими отношениями с персоналом, было очень плохо и неудобно. Поэтому лучше с ними дружить. А если вы хотите подобных видео, пишите в комментарии. Это было конец моего видео. Всем пока-пока. Ставьте лайкосики. Я вас очень люблю и надеюсь, вам нравится летать. Если вам нравится летать, просто пишите циферку 1 в комментарии, и я сразу пойму. Я сейчас, кстати, иду спать, потому что у нас 3 часа ночи, и завтра в школу, хотя завтра четверг, и, скорее всего, завтра для вас буду записывать влог, но я вас очень люблю. Пока-пока!